Это рубрика «Чрезвычайные происшествия», в студии Дмитрий Тымыров. Здравствуйте. Следственным отделом по городу Якутску проводится процессуальная проверка по факту смерти 18-летнего юноши в городе Якутске. Родственники молодого человека обратились в следственные органы с заявлением о проверке действий медицинских работников после отказа в его госпитализации. Следователи проводят первоначальные проверочные мероприятия, направленные на установление обстоятельств смерти, опросы, изучение медицинской документации, имеющие значение для следствия, осмотры. Для установления причины смерти назначена судебно-медицинская экспертиза. По результатам проверки будет принято решение в соответствии с действующим уголовно-процессуальным законодательством. Органами прокуратуры республики во взаимодействии с территориальными подразделениями Главного управления МЧС России по республике осуществляется ежедневный мониторинг лесопожарной обстановки в регионе. Так, с начала пожароопасного сезона на территории Якутии зарегистрировано порядка 120 лесных пожаров. Причинами их возникновения в том числе явились факты неосторожного обращения с огнем при курении, разведения костров, проведения несанкционированных сельхозпалов. По фактам нарушения правил пожарной безопасности в лесах сотрудниками МЧС в отношении виновных лиц составлено свыше 120 протоколов об административном правонарушениях и назначены штрафы в сумме более 80 тысяч рублей. Кроме того, правоохранительными органами действиями виновных лиц дается оценка на предмет наличия признаков уголовно наказуемого деяния. На сегодня по фактам лесных пожаров возбуждено уже 4 уголовных дела. По результатам проведенных прокурорами и органами государственного пожарного надзора проверок установлены факты несвоевременного проведения мероприятий по оборудованию и обновлению минерализированных полос, очистки примыкающих к населенным пунктам лесных массивов от горючих материалов. Приняты меры по фактам ненадлежащей организации с населением работы по профилактике возникновения природных пожаров и соблюдению запретов на проведение сельскохозяйственных палов. В частности, органами государственного пожарного надзора выявлено 157 нарушений обязательных требований пожарной безопасности в 75 населенных пунктах, примыкающих к лесному массиву. В отношении 19 юридических лиц и 43 должностных лиц администрации районов возбуждены дела об административном правонарушении. Жительница Тампонского района за неуплату алиментов своему ребенку приговорена к лишению свободы. Об этом сообщает прокуратура региона. Прокуратура Тампонского района поддержала государственное обвинение по уголовному делу в отношении местной жительницы. В суде с учетом представленных государственным обвинителем доказательств установлено, что подсудимая, будучи лишенной родительских прав в отношении сына и имея в соответствии с решением суда обязанность оплачивать алименты на его содержание, в течение длительного периода времени в отсутствии уважительных причин уклонялась от их оплаты. Сумма ее задолженности по алиментным обязательствам составила более 150 тысяч рублей. При этом женщина в период прошлого года была осуждена за совершение аналогичного преступления, однако возложенное на нее судом наказание в виде исправительных работ не отбыла. По результатам рассмотрения уголовного дела суд с учетом позиции государственного обвинителя приговорил женщину по совокупности приговоров к 5 месяцам лишения свободы с отбыванием наказания в колонии-поселении. Приговор не вступил в законную силу и может быть обжалован сторонами. В якутской полиции установлены 2 молодых людей, подозреваемые в краже велосипеда. В столичную полицию поступило заявление о краже велосипеда, оставленного на ночь у подъезда многоквартирного дома на улице Лермонтова. В ходе оперативно-розыскных мероприятий полицейскими установлены 21-летний и ранее судимый за кражу 20-летние молодые люди. Установлено, что подозреваемые, проходя мимо подъезда многоквартирного дома, обратили внимание на велосипед. Пока один из них срывал тросовый замок, второй следил, чтобы никто не заметил их противоправные деяния. По словам злоумышленников, они похитили велосипед для личного пользования. В настоящее время похищенное изъято, возбуждено уголовное дело по статье «Кража», санкциями которой предусмотрено лишение свободы срок до 5 лет. Сотрудники правоохранительных органов обращаются к гражданам и просят не оставлять свое имущество без присмотра. Заносите свой двухколесный транспорт в квартиры. Единственный гарантированный способ защиты от кражи – не оставлять велосипед без присмотра, особенно в подъездах домов, сообщается на сайте ведомства.
В полицию города Якутска поступило заявление о краже видеокарты и сотового телефона из компьютерного клуба. В ходе оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска отдела полиции номер 4 города Якутска был установлен 23-летний молодой человек, который ранее работал администратором данного компьютерного клуба. Выяснилось, что он, находясь на рабочем месте, воспользовался тем, что не было посетителей, похитил компьютерную видеокарту, а также рабочий смартфон. Похищенную видеокарту подозреваемый сбыл за 32 тысячи рублей, а вырученные средства потратил по своему усмотрению. По его словам, смартфон он потерял, возбуждено уголовное дело по статье кража, санкцией которой предусмотрено максимальное наказание в виде лишения свободы на срок до 2 лет, передает пресс-служба МУ МВД России Якутская. Это была рубрика «Чрезвычайные происшествия». Берегите себя и до новых встреч.